Минус 18 и гребля в полном разгаре. Это ничего, вчера 26 было, 18 еще терпимо, все как я люблю, еще ветерок такой прохладный. Не могу снять шкив, елы-палы. А кто не знает, зачем я снимаю шкив, потому что вот эта вот плита, вот под стартер, она не подходит, не совмещаются отверстия, немножко, ну, миллиметра по 2, по 3, но не совмещаются. Пропиливать неудобно очень на месте. Шкив снять не могу. Не знаю уже. Сейчас как-то что-то колотить буду зубилом. Боюсь, эти уже, ну, короче, зубья начинают, ё-моё, сминаться. Ну ладно, сейчас вот уже это, ключ у меня уже, блин, короче, тяжело тянется. Ну ладно, сейчас что-нибудь, как-нибудь, какую-нибудь найду зубило, вот сюда вставлять буду. Даже если плита и лопнет алюминиевая, да, у меня же еще одна есть. Ну, в общем, все равно снимать надо. Снимать надо. Все, собственно, из этого стало. Так бы я уже все сделал. Хочу по уму все сделать. Так, 40 килограмм чистого золота. Все стоит на месте. Кое-как, короче, оторвал маховик. Съемник думал, сейчас кончится. Или что-нибудь тут маховик, зубья, ну, сквозь зубья пройдет этот съемник. Зубья помял. Хотя он на шпонке. Зачем он был, ну, посажен так? Причем там у него внутри он смазка даже есть. То есть он на маслице посажен был. Не заржавел, ничего. Фиг его знает. И походу я не зря его снял, потому что у них зубья не совпадают. Когда мне еще один святой человек высылал стартер, я помню, что я его поставил, у меня не пошел. Я менял бендикс. С чего я ставил бендикс, уже не помню. Запорожец или наоборот, короче, не помню. Бендикс где-то сейчас хрен найдешь, ну, хорошо искать. Не зимой. Вот. То есть получилось бы, что я бы на этот маховик поставил стартер, он бы не стал крутить. Наверное, сейчас еще посмотрю внимательно, чтобы не перекручивать, поди свой маховик поставлю. Сейчас, то есть, будет видно. Сейчас это откручиваю, вот. Взял я вот. Так, в какую-то вот она сторону крутится. Так, вот так вот. Вот так вот. Сейчас я. Где неудобно. Все это одной рукой-то делать. То есть, ну-ка, сейчас мы проверим, как оно. Вот так вот и все. Вот это аппарат так аппарат. Все, гребля продолжается. Аккумулятор приходится затаскивать в дом, иначе его хватит на 5 минут на 20 градусном морозе, ну на 18 градусов. Сейчас, где же тут? Что-то нету шайбы. Все так плохо, что-то туго. Как бы получается вообще вот так вот. Ну по 3, иногда 4, тут вот вообще, наверное, 4 миллиметра. То есть тут надо пропиливать прям до... Шланг пошел отогревать его, сейчас он хрупкий. Его сейчас сломаю, ну и он не снимется. Че, блин, сейчас 16 градусов мороза, блин. Чем в 2 часа дня 16 мороза. Ну вот этого заодно снял, где он крепился. Какая-то грязька. Ну, нормально. Сейчас промою, да и дело с концом. Что-то делов-то. Делов-то на копейку. И потом я не буду ни искру искать, ни зажигания выставлять, ничего. Просто, короче, запущу и все. Ну, не запустит, тогда уж буду искать причины. Александр говорил, что он, ну, похмелиться требовал. А похмельем. Что-то не сосает. Вот, туда ж потекло. Сейчас попробуем опохмелить его. Короче, я забыл свечу подсоединить. Ну это ладно, а этот провод от свечи, он не гнется. Ну вообще никак. Ой, не могу его туда затащить кое-как там. Накинул он, короче,
Ломается, ё-моё, на холоде. Ну-ка, сейчас что будет. Есть вот, о, какие-то вспышки есть даже. Надо зажигание смотреть. Карбюратор чистит еще. Прочихался. Ёлы-палы. Хрена он тут этот резонансный выхлоп. Сейчас. Течет отсюда. Что-то с карбом, наверное. Не то. Ну все. ВСУ-то запускается. Хоть с трудом, но он рабочий, он хороший. Он работает, все там у него компрессия есть. Это все детали. У меня есть еще два этих карбюратора. И оба рабочие. Один вообще новый. То есть я могу сразу сейчас поменять. Но я хочу посмотреть, что течет. Раз течет, значит клапан. Ну, протекает. Вот там, наверное, эта фигнюшка. Тут достаточно чисто так было немножко. Ну, в общем, чисто. Мембрана вроде целая. Но у меня есть ремкомплект даже, по-моему. Могу сразу поменять. Какая-то она провисшая. Вот. Тут немножко грязи. Ну, это фигня все. Главное, он запускается. Все. Остальное, блин. Остальное я уже сейчас сделаю. Все, правда. Ну, как я и говорил, видите? Вот она, эта пиписечка. Вот она сломана, из-под нее хлестала. Вот, собственно, и весь, вот она упала. Поставил свой карбюратор, он точно уже. Там эта пипка-то целая у него. Но вот эта тяга, видишь, я боюсь, что она сейчас как-то у нее малый ход. Она может рассинхронизирована быть сейчас. И будет плохой запуск. Но зато поставил эту вот систему подсоса. Мне вроде что-то потекло, но не особо. Так. Ну, сейчас попробуем. Попробуем на подсосе как бы подтянуть. Так. Что будет? Так, немножко подсос отпустим. Ну. Зажигание надо проверить. Зажигание надо проверить ему. Я думаю, что будет все вообще с полтыка. Логично будет все. Еще ему сейчас подсосу. Так. У меня там эти даже патрубки не одеты. Ну 20 градусов, блин, там сейчас 16 на улице. Ничего, он не заклинит за 20 секунд работы. Ну давай. Ну. Что ему надо? Крою воздуха побольше дам, может ему заливает там. Да я его заглушил. Все, можно сказать, это вообще офигеть. Просто офигеть. Все. Все, блин, офигенно. Саша, спасибо тебе большой. Большой палец тебе вверх. Зашибись вообще, все. Дальше только делай техники. Ну, у меня все, это нормально, бензин, ничего не течет. Тут у меня карбюратор хорошо, видите? Когда, блин, еще-то налил с утра бензин, он даже не высыхает на морозе. Все, зашибись. Я потом просто еще-то отрегулирую ему тут тягу. Он, по-моему, там дофига ему. Слишком маленький как бы ход. И чувствую, что он что-то как-то заводит, блин, зажигание ему. Все. Ну, ни хрена он уже запускается. Все этим аккумулятором-то он фигачит. В смысле стартером. Не рукой же дергать. То есть мне сейчас надо что сделать? Сейчас патрубки надо прикрутить. Я, блин, уже, честно говоря, замерз.
У меня тут вот красная вот эта вот. Руку отморозил. Я вон ту гайку закручивал, карбюратор, а ты когда ее закручиваешь, опираешься, короче, пальцем на цилиндр, а он же как лед. И ты пока крутишь ее, блин, у меня уже прихватило эту палец, блин, немножко. Пока крутил. Так, завтра тоже будет холодина. Поэтому, блин, офигительно, я вообще рад. Все, ё-моё, сейчас патрубки прикручиваю. Надо мне сделать паяльную лампу, потому что завтра опять будет 20-ка. Даже с лишним здесь. Конкретно здесь. Надо будет греть мотор. Потому что я не хочу его при 20-ке заводить так. О, кого там нахрен? Ёлы-палы. А кого оно? Что тут говорит 20 градусов? Ёлки. Ёлки зеленый утром, что ли, 26 было? Или когда вчера 26 было, сегодня 23? Или наоборот, что-то уже запутался. Вот. Вот эта тяга, значит, видите, она как у нее малый ход. Как-то мы ее отрегулировать ее надо. Чтобы она как бы поменьше ходила. Там она вроде у Саши было побольше. Ну, это все уже, это уже все. Регулируй тут все, что хочешь, короче, делай. Все, зашибись. Сейчас патрубки не кручу. Как хорошо, что я не снял вот эту вот резину. Я хотел снять резину. Ой, блин. Что-то запыхался. Сейчас бы я вообще ее не одел. Она как кость. Все. Так. Все, что? Сейчас мне патрубки прикрутить, и завтра будет гребля. Ё-моё. Натуральная, жесткая гребля. Еще надо его оторвать с земли. Ой, вот этот надо рычаг тоже приделать. Как надо, все, что тут было. Да все это уже, блин. Все уже, можно сказать. Ё-моё, запустился. Тот так не запустился. Ну, он, блин, прочихивается и запускается. Аккумулятор что мне? 75-ка. Она отменно волочет его. Даже это, стартер даже не нагрелся. То есть тут вообще он, блин, он работает, кстати, тише и чище. Тут у меня, блин, уши лопались, короче, от грохота. Какой там стоял, там все грохотало. Это что-то я завел. Тут даже глушитель-то половины нету его. У меня же есть свой. Я его выведу. Вот этот глушитель, у меня даже где-то под него прокладка есть. Вот. Ну, чтобы он не летел мне туда, в морду, да. Чтобы он дым-то сюда весь не шел. Все равно как бы, пусть он сюда выходит, да, наверх. Ёлы-палы. Так, конечно, тоже, но он вон на шланг и туда полетит в кабину. Да ну нафиг, я туда выведу, да и дело с концом. Ёлы-палы. Дело техники, как говорится. Зашибись вообще. Блин, классно. Я уже, вот, честно говоря, соскучился по гребле-то. Тоже уже. Ладно, все. Что говорить-то, там у меня еще работа есть все.